السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Хазрат Асим бин Сабит был сподвижником посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Его отца звали Сабит бин Кайс, и его матерью была Шамс бинте Абу Амир. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сделал его побратимом Абу Абдуллаха бин Джахша. Он проявил большую стойкость и находился рядом с посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, когда в битве при Ухуде неверующие совершили мощную атаку на мусульман. Он дал баят, клятву посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, что будет помогать ему до самой смерти. Он был одним из тех лучших лучников, которые были выбраны самим посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Он принадлежал к племени Аус и участвовал в битве при Бадре. В день битвы при Бадре посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, спросил у своих сподвижников: «Когда вы столкнетесь с врагами, как вы будете воевать?» И Хазрат Асим ответил: «О пророк Аллаха, когда они приблизятся к нам настолько, что их смогут достичь наши стрелы, мы выпустим в них стрелы. Когда они приблизятся к нам настолько, что их смогут достичь наши камни, мы начнем бросать в них камни». Говоря это, он взял в руки несколько камней. Затем он сказал: «Когда они приблизятся к нам на расстояние копья, мы станем сражаться с ними копьями. А когда наши копья сломаются, мы начнем сражаться с ними мечами». На это посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Так и ведется война». Затем посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Тот, кто хочет вести войну, пусть воюет согласно тактике Асима». В то время были только стрелы, копья и мечи, посредством которых можно было воевать. И воевали даже камнями. В то время как сегодня сбрасывают бомбы на невинных детей и женщин. Один неверующий, не мусульманин, написал книгу о посланнике Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, и, упомянув о войнах того времени, написал, что вы, то есть неверующие люди сегодняшнего времени,
выдвигаете претензии к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, что он воевал, но в этих войнах погибло несколько сотен или несколько тысяч человек. Но вы, так называемые развитые народы, считающие себя защитниками прав человека, только в одной войне, Второй мировой войне, убили 70 миллионов человек. Большинство из которых были гражданскими лицами. Но, к сожалению, в настоящее время мусульмане тоже просят помощи у этих стран. И не глядя на то, являются ли они мусульманами или нет, они убивают друг друга. Вместо того, чтобы использовать различную тактику ведения оборонительной войны при нападении врагов, они сами нападают на невинных людей. Есть еще повествование о том, что когда Хазрат Али, разъяллаху анху, вернулся с битвы при Ухуде, его меч по причине продолжительного сражения с врагами стал кривым. Хазрат Али, разъяллаху анху, обратившись к Хазрат Фатиме, разъяллаху анха, сказал: «Заботься об этом достойном мече, который очень помог мне на поле битвы». Услышав это, святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Если сегодня ты достойно воевал мечом, то также достойно сегодня воевали мечом следующие люди: Сах бин Ханиф, Абу Даджана, Асим бин Сабити, Харис бин Сама». Еще в одном повествовании передается: среди неверующих военнопленных был один поэт по имени Абу Аза Амр бин Абдуллах, которого посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, по своему милосердию освободил, потому что он сказал, что у него 5 дочерей, и кроме него никто не может позаботиться о них. Он попросил посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, чтобы он проявил милосердие и освободил его. Когда посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, освободил его, он дал твердое обещание, что никогда не будет воевать против мусульман и также не будет помогать тому, кто воюет против мусульман. И посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, освободил его без какого-либо выкупа. Когда курайшиты вышли на битву при Ухуде, Сафван бин Умайя, один из вождей неверующих, обратившись к нему, сказал: «Ты тоже выходи с нами на битву». Но он сказал: «Я дал твердое обещание Мухаммаду, что я никогда не буду воевать против мусульман и никогда не буду помогать тем, кто будет воевать с ними. И он оказал мне такую милость, какую не оказал больше никому». Сафван бин Умайя стал соблазнять его: «Если ты погибнешь на войне, то я возьму на себя заботу о твоих дочерях, а если ты останешься живым, то я дам тебе много имущества». Услышав это, этот поэт согласился участвовать в войне и начал призывать всех арабов на войну с мусульманами. То есть он не только сам участвовал в войне, но и призывал другие племена к войне против мусульман. Он вышел на битву при Ухуде и снова оказался в числе попавших в плен. И кроме него никто из курайшитов не попал в плен. И он еще раз сказал посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям: «Я был вынужден выйти на войну. У меня 5 дочерей. Проявите ко мне милосердие». На это посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Куда делось твое обещание, которое ты дал раньше? Я не позволю тебе еще раз делать то, что ты сделал. Клянусь Аллахом, теперь ты не будешь говорить в Мекке, что ты 2 раза обманул посланника Аллаха». Наузу билля. В других повествованиях говорится, что верующий не позволяет обмануть себя дважды.
Затем посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, приказал Хазрату Асиму бин Сабиту убить его, и он отрубил ему голову. Когда говорят, что такие люди после совершения таких преступлений и нарушений своих клятв наказываются, люди выдвигают против посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, обвинение, что он поступал несправедливо. Наузубилля. Так, в настоящее время один голландский политик по имени Герт Вилдерс совершает сильные нападки на посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, и выдвигает против него обвинения. Если он покажет пример того, что такое прощение, проявленное посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, было проявлено в его стране, то в какой-то степени его обвинение будет иметь основание. Но он никогда не может показать таких примеров. Хазрат Мирза Башир Ахмад в своей книге «Сират Хатам аль-Набиин» написал о событии, произошедшем с Хазратом Асимом бин Сабитом в Раджие. На 4-м году хиджры, в месяц Сафар, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, собрал отряд из 10 сподвижников и назначил Хазрата Асима бин Сабита командиром этого отряда. Он приказал им доехать как можно ближе к Мекке и собрать информацию о планах курайшитов и сообщить о них ему. Но до того, как этот отряд выехал, пришло несколько человек из племени Анзал и Кара. Они пришли к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, и сказали: в наших племенах многие люди уже готовы принять ислам. Пожалуйста, пришлите к нам несколько человек, которые научат нас исламу. Услышав это, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, обрадовался и отправил к ним эту группу сподвижников. Но потом оказалось, что в действительности эти люди были обманщиками, и они пришли к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, в качестве союзников племени Бану Лахьян, вождь которых был убит мусульманами, из-за которого они хотели отомстить. И они составили план: когда мусульмане выйдут из Медины, они нападут на них. И за это племена Азал и Кара получили много имущества от племени Бану Лахьян. Когда мусульмане проходили между Асфаном и Меккой, туда прибыло 200 воинов из племени Бану Лахьян, среди которых было 100 лучников. И они напали на мусульман и начали их преследовать. Они смогли захватить мусульман в поселении Раджи. Как 10 человек могли оказать сопротивление 200 неверующих? Но мусульмане не учились сдаваться, поэтому они сразу устремились на возвышенность и стали оттуда сопротивляться. Неверующие не считали обман чем-то плохим, поэтому они крикнули мусульманам: «Спускайтесь вниз, мы не тронем вас». Хазрат Асим ответил им: «Мы не верим в ваше обещание». Затем, обратившись к небу, он воззвал: «О Аллах, Ты видишь наше состояние. Сообщи о нашем состоянии посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям». И затем он начал сражаться вместе с другими сподвижниками и погиб. В связи с этим в повествованиях написано, что когда курайшиты Мекки узнали о том, что среди людей, которые погибли в Раджие от рук Бану Лахьян, был и Хазрат Асим, который убил нескольких курайшитов в битве при Бадре, они отправили туда специальных людей и дали им указания, чтобы они взяли с собой какую-то часть тела Хазрата Асима, разъяллаху анху, чтобы они убедились в его смерти и таким образом обрели спокойствие.
Согласно другим повествованиям, мать человека, которого Хазрат Асим убил в битве при Бадре, по имени Саляфа бинт Саад, пообещала себе, что она будет пить вино из черепа того человека, который убил ее сына. Но Всевышний Аллах оказал свою милость, и когда эти люди пришли к телу Хазрата Асима, разъяллаху анху, они увидели, что рои шершней и пчел полностью покрыли его тело. И они никак не могли избавиться от них и вернулись безуспешными. А затем сильная буря унесла тело Хазрата Асима в другое место. В повествованиях также написано, что когда Хазрат Асим принял ислам, он дал обещание, что он навсегда удалится от многобожия и не будет даже дотрагиваться до многобожников. Когда Хазрат Умар, разъяллаху анху, узнал о мученической смерти Хазрата Асима, он сказал: «Посмотрите, как Всевышний Аллах защищает желания приближенных к нему людей, и как Всевышний Аллах исполнил обещание Хазрата Асима даже после его смерти». Ведь многобожники не смогли дотронуться даже до его мертвого тела. Хазрат Асим, разъяллаху анху, известен также как Хумия Дабар, тот, кто защищен шершнями и пчелами. После мученической смерти Хазрата Асима и вместе с ним еще нескольких подвижников, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, в течение месяца в мольбе кунут призывал проклятие на эти племена Райл, Закван и Бану Лахьян. Есть еще одно повествование о том, что когда Хазрат Асим сражался с врагами, выпуская в них стрелы, он декламировал следующее стихотворение: «Смерть истинна, а мирская жизнь бесполезна». Когда Всевышний Аллах принимает решение о человеке, это так и происходит, и человек должен принять это решение. Когда у него заканчивались стрелы, Хазрат Асим, разъяллаху анху, воевал копьем, а когда ломалось копье, он начинал воевать мечом, и, сражаясь так, он и пожертвовал своей жизнью. Имя второго сподвижника посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, Сахл бин Ханиф Ансари, разъяллаху анху. Имя его отца было Ханиф, и имя его матери Хинд бин Рафе. У него было два брата по матери, Абдуллах и Ноуман. Его детей звали Асад, Усмани, Саад, и его дети жили в Медине и в Багдаде. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сделал его побратимом Хазрата Али, разъяллаху анху. Он участвовал в битве при Бадре и во всех других битвах вместе с посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Хазрат Сахл бин Хунейф был великим сподвижником, но его финансовое положение не было стабильным. Хазрат Абу Анья со слов Захри передал, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, из ансаров только Хазрату Сахлу бин Ханифу и Хазрату Абу Даджана дал долю трофеев. Из имущества племени Бану Назир. Потому что они были бедными. Ибн Исхак передает, что Хазрат Али, разъяллаху анху, 3 дня и 3 ночи оставался в Мекке после переселения посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, в Медину, чтобы раздать людям вещи,
оставленные ими на хранение посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. И после этого Хазрат Али, разъяллаху анху, приехал к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, и остановился у Хазрата Кульсум бин Хадам. По пути он остановился в Каба, и Хазрат Али, разъяллаху анху, передает, что там была одна женщина-мусульманка, и она не была замужем. Он передает: поздно ночью я увидел, что один человек пришел к ее дому и постучал в дверь. И он дал ей какую-то вещь, и она взяла ее. У меня это вызвало подозрение. И я спросил у этой женщины: кто этот человек, который приходит к тебе каждую ночь? Ты выходишь, и он дает тебе какую-то вещь, которую ты берешь, и я не знаю, что это за вещь. Ты женщина-мусульманка, и ты не замужем. Так выходить ночью из дома и разговаривать с чужим мужчиной неправильно. Эта женщина сказала: это человек Сахл бин Ханиф. Он знает, что я живу одна, поэтому, когда наступает вечер, он ломает идолов своего племени и родственников и приносит их ко мне, чтобы я сжигала их. Хазрат Сахл бин Ханиф, разъяллаху анху, был великим сподвижником, и он проявил большую стойкость в битве при Ухуде. Он принес баят посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, что будет помогать ему до самой своей смерти. И он стойко защищал посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, в битве при Ухуде, когда мусульмане разбегались во время сильного нападения неверующих. В этот день он выпускал стрелы, находясь рядом с посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: дайте стрелы Сахлу бин Ханифу, потому что стрельба из лука для него является легким делом. Повествуется, что один иудей по имени Газул был опытным копьеметателем. Он мог метать копье настолько далеко, насколько его не мог метать никто другой. В дни, когда мусульмане сражались с племенем Бану Назир, в одном месте установили шатер посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, и этот метатель копьями метнул копье, которое долетело до шатра посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. И посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: поменяйте месторасположение шатра. После этого Хазрат Али постоянно преследовал этого человека, который ходил с группой воинов в целью убийства командиров мусульманской армии. Но Хазрат Али, разъяллаху анху, получил возможность убить его и принести его голову посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. А люди, которые были вместе с ним, убежали. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, собрал группу из 10 сподвижников во главе с Хазратом Али, чтобы они их поймали. И они их поймали и убили, потому что они скрытно нападали на мусульман и убивали их. В этом отряде вместе с Хазратом Али, разъяллаху анху, были также Сахл бин Ханиф и Хазрат Абу Даджана, разъяллаху анхум. В это время ни одного дня не проходило спокойно, и враги постоянно нападали и стремились убивать мусульман. Поэтому таких врагов надо было наказывать таким образом. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, после победы отправился в Аль-Кура. Когда он пришел туда, иудеи уже были готовы к войне, поэтому они выпустили мусульман стрелы. Когда раб посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, по имени Мадм хотел снять седло с его лошади, в него попала стрела, и он умер.
Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сразу же приказал готовиться к битве. Он дал главное знамя Сааду бин Убаду и другие знамения Хабабу бин Мунзару, Сахлу бин Ханифу и Хазрату Абаду бин Бишру. В результате этой битвы вся эта территория перешла под власть мусульман, и Всевышний Аллах даровал им большое имущество. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, остановился здесь на 4 дня и раздал трофеи, но землю и сады он оставил иудеям. То есть, несмотря на одержанную над ними победу, у этих иудеев не забирали их землю и сады, но над ними был назначен правитель. Это является прекрасным примером хорошего отношения к врагам, когда их собственность не была отобрана, а просто была обложена небольшим налогом. Если бы, согласно традициям этого времени, мусульмане отобрали у них землю, то это не считалось бы чем-то плохим. Но посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, оказал им свою милость, оставив им их собственность. Хазрат Мирза Башир Ахмад в своей книге «Сират Хатам ан-Набиин» писал: в то время, когда была одержана победа над Сирией, и христиане этой земли были под властью мусульман, Хазрат Сахл бин Хунейф, Кайс бин Саад, находясь в городе Кадиси, и когда перед ними прошла похоронная процессия, несшая умершего христианина, они встали в знак уважения. Один мусульманин, который не имел чести находиться в обществе посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, и не знал, насколько высоким был уровень нравственности посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, удивился и сказал этим двум сподвижникам: «Это же похороны христианина». На это они ответили: сунна посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, заключалась в том, что когда он видел похороны даже неверующего, он вставал в знак уважения к нему и говорил: разве в нем нет той души, которую создал Всевышний Аллах? Так что это является способом проявления уважения к людям и избавлением от враждебности между религиями. И основу этого заложил посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. И такой же красивый пример показали его сподвижники. Абу Вайль, разъяллаху анху, передает: мы были в Сифине, когда Хазрат Сахл бин Ханиф встал и сказал: «О люди, обвиняйте себя, потому что мы были вместе с посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, во время переговоров в Худайбии. До этого, если мы видели возможность сражаться, мы сражались, но в это время пришел Хазрат Умар, разъяллаху анху, и сказал: «О пророк Аллаха, разве мы не на истине и не верующие, не в заблуждении?» Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Да, это правильно». Он спросил: разве наши погибшие мученики не находятся в раю, и их погибшие не находятся в огне? Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: да, это правильно. Хазрат Усман, разъяллаху анху, сказал: в таком случае, почему мы соглашаемся на такое унижение в отношении своей религии, и почему соглашаемся на переговоры? Он спросил: разве мы вернемся отсюда без какого-либо решения Всевышнего Аллаха? Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «О сын Хаттаба, я являюсь посланником Аллаха, и Всевышний Аллах никогда не позволит мне пропасть четно». Хазрат Умар, разъяллаху анху, подошел к Хазрату Абу Бакру, разъяллаху анху, и сказал ему то же самое, что он сказал посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Хазрат Абу Бакр Сиддик, разъяллаху анху, сказал: он является посланником Всевышнего Аллаха, и он никогда не позволит ему пропасть четно. В хадисе из Сахих Бухари написано, что после этого была ниспослана сура Аль-Фатх, и посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, от начала до конца прочил эту суру Хазрату Умару,
прочел эту суру Хазрату Умару, разъяллаху анху. В ответ Хазрат Умар спросил: «О пророк Аллаха, разве это победа?» И посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Да». В толковании этого хадиса Хазрат Саид Валиуллах Шах Сахиб написал: «Сифин — это место между Ираком и Сирией, где произошло сражение между Хазратом Али и Хазратом Муавией. Когда армия Хазрата Муавии почувствовала, что они могут проиграть войну, они подняли листы Корана на копьях и сказали: давайте примем решение согласно священному Корану. И Хазрат Али объявил о прекращении войны. Некоторые люди выдвинули претензию, почему была прекращена война. Хазрат Сахл бин Ханиф был на стороне Хазрата Али, разъяллаху анху. В это время он сказал: не считайте правым только себя, потому что до переговоров в Худайбии Хазрат Умар, разъяллаху анху, тоже ошибался, но последующие события показали, что стойкость и исполнение обещания посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, получили благословение Всевышнего Аллаха и посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям. И он был спасен от опасности. Затем он сказал, что с помощью именно тех вещей, которые люди считали знаками проявления слабости и унижения, Всевышний Аллах даровал посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, силу и уважение. И посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, выполнял даже самые незначительные условия этого худайбийского мирного договора. Хотя в этом случае они, сторонники Муавии, обманули, и сторонники Хазрата Али не получили того, на что надеялись, то есть принятие решения на основании Корана. Но верующий человек всегда должен думать положительно и соглашаться на те договоры, которые заключаются во имя Аллаха. Но при этом верующий не должен допускать того, чтобы быть обманутым дважды. Рассказывая один случай, Хазрат Сахл бин Ханиф сказал: если война может быть прекращена, то, посмотрев на пример переговоров в Худайбии, нам тоже надо соглашаться на это. Хазрат Сахл бин Ханиф передает: святой пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, обратившись ко мне, сказал: ты являешься моим посланником к жителям Мекки, поэтому передай им мой салам, пожелание мира, и скажи им, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, приказывает им 3 вещи. Не клянитесь своими отцами, это запрещено и является грехом. Когда входите в туалет, не сидите в сторону кыблы. И 3-е увещевание следующее: не очищайте себя после туалета костями животных. В этом увещевании содержится большая мудрость, заключающаяся в том, что на костях содержится большое количество бактерий, являющихся переносчиками инфекций. Сегодня люди используют туалетную бумагу и воду, но в то время люди ходили в туалет в леса, и у них были только камни и кости животных. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, запретил их использовать. Как уже было упомянуто выше, когда Хазрат Али сказал, что сегодня его меч оказал достойную вещь, то посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал о Хазрате Сахле бин Хунейфе и Хазрате Асиме бин Сабите то же самое. Хазрат Сахл бин Хунейф находился рядом с Хазратом Али, разъяллаху анху, когда люди давали ему баят. Когда Хазрат Али, разъяллаху анху, отправился в Басру, он назначил его своим наместником. Он участвовал вместе с Хазратом Али в битве при Сифине. Хазрат Али назначил его правителем одной из стран Персидской империи, но их жители изгнали его оттуда. И Хазрат Али назначил вместо него Хазрата Зияда, и после этого жители успокоились и стали платить налог. Они изгнали его не потому, что он совершил какую-то ошибку, а потому, что разные люди имеют разные способности. И в этом плане Хазрат Зияд смог управлять жителями Персии лучшим образом, поэтому они успокоились и стали платить налог. Хазрат Сахл бин Ханиф, разъяллаху анху, умер в Куфе на обратной дороге после битвы при Сифине на 38-м году хиджры. Его джаназу, погребальную молитву, прочитал Хазрат Али, разъяллаху анху. Хазрат Ханаш бин Муатар передает, что когда Хазрат Сахл бин Ханиф умер,
то пришел Хазрат Али, и в намазе джаназа он произнес вместо 3 такбиров 6. Некоторым людям это не понравилось, и когда им сообщили о том, что он участвовал в битве при Бадре, и поэтому было произнесено 6 такбиров, то они успокоились. Передается, что когда его похоронная процессия проходила в поселении Джабана, то там вместе со своими друзьями находился Хазрат Курза бин Кааб. И, обратившись к Хазрату Али, он произнес: «О глава правоверных, мы не смогли участвовать в погребальной молитве Хазрата Сахла бин Ханифа». И Хазрат Али разрешил им прочитать его молитву джаназа, и Хазрат Курза возглавил молитву джаназа Хазрата Сахла бин Хунейфа. Третий сподвижник, о котором сегодня будет рассказано, это Хазрат Джабар бин Сахр, радиаллаху анху. Его отцом был Сахр бин Умайя. Вместе с 70 ансарами он участвовал в баяте Угба Сания, второй клятве в Акабе. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сделал его побратимом Хазрата Мигдада бин Амра. Во время битвы при Бадре ему было 32 года. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, отправил его в Хайбар и в другие места с целью учета урожая фиников. Он умер во время халифата Хазрата Умара, радиаллаху анху, на 30-м году хиджры. Он участвовал в битве при Бадре, при Ухуде, битве Урва и во всех других битвах вместе с посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Хазрат Джабар бин Сахр передает, что когда посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, ехал в сторону Мекки, он сказал: «Кто раньше нас поедет в Асая и подготовит для нас водоем, расширив и исправив его и наполнив его водой?» Хазрат Абу Вайс передает со слов Хазрата Джабара, радиаллаху анху: «Услышав эти слова посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, я встал и сказал: я смогу осуществить это служение». Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Хорошо, иди». Я исправил этот водоем, расширил его и наполнил его водой, и после этого уснул. И никто не разбудил меня, никто, кроме одного человека, верблюдица которого хотела испить воду из этого водоема. Он сказал мне: «О, имеющий водоем, поскорее иди к своему водоему». Когда я проснулся, я увидел, что это был посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, остановил свою верблюдицу, посадил ее на землю и сказал мне: «Возьми посуду для воды». И я пошел за посланником Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, шедшим рядом с верблюдицей. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, спокойно совершил омовение, и я тоже вместе с ним совершил омовение. И затем мы встали на намаз. Я стоял слева от посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. И посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, взял меня за руку и поставил справа от себя. Когда два человека совершают коллективную молитву, второй человек должен стоять справа от имама. Далее он рассказал: когда мы еще не закончили совершать молитву, пришли и другие люди. В день битвы при Бадре посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, молился: «О Аллах, будь моим помощником против Нуафил бин Хувайлида, Науфиль бин Хувайлида». И во время битвы Хазрат Джабар бин Сахр захватил этого одного из злейших врагов мусульман в плен, а Хазрат Али пришел и убил его. Хазрат посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, спросил: «У кого есть информация о Нуафиле?» Хазрат Али сказал, что он убил его. Услышав это, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, вознес мольбу: «Вся хвала принадлежит Аллаху, который по своей милости услышал мою молитву». Он был большим врагом ислама, и поэтому посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, молился о том, чтобы Всевышний Аллах помог ему. И Всевышний Аллах помог ему и избавил мусульман от этого одного из злейших врагов. Затем есть следующее повествование о том, что когда посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, переселился в Медину, то желанием каждого жителя Медины было, чтобы он остановился в его доме. Но посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал:
Я остановлюсь там, где остановится моя верблюдица». Когда верблюдица посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, шла по улицам Медины, все люди говорили посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям: «О пророк Аллаха, остановитесь у нас». И посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, говорил: «Откройте дорогу моей верблюдице». По воле Аллаха она остановилась сама, и верблюдица пришла к тому месту, где сегодня находится дверь в мечеть пророка Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. И она там остановилась. В тот момент, когда она остановилась, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, находился в таком состоянии, в котором он находился во время ниспослания ему откровений. После этого верблюдица встала и, немного пройдя, вернулась в это место и вытянула свою шею на земле. В это время Хазрат Джабар бин Сахр желал, чтобы верблюдица остановилась в квартале, где жили люди из племени Бану Сальма, и он хотел поднять ее, но она не встала. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, спустился с верблюдицы и сказал: «Иншаллах, здесь мы и остановимся». И он прочитал следующий аят. «И скажи: о владыка мой, высади меня в благословенном месте, и ты наилучший из высаживающих». Затем посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, спросил: «Кто живет ближе всех к этому месту?» Хазрат Абу Аюб Ансари, разиаллаху анху, сказал: «О пророк Аллаха, это мой дом и это моя дверь, мои люди уже занесли ваши вещи внутрь дома». Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Подготовьте место для нашего отдыха». Он ушел и подготовил место для посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Шаас бин Кайс был одним из пожилых неверующих, и он имел большую ненависть и зависть к мусульманам. Однажды он проходил мимо одной группы мусульман, которая общалась между собой. Когда он увидел, что мусульмане относятся друг к другу с большой любовью и чувством единства и спокойно общаются между собой, и он увидел эту большую любовь и мирную атмосферу, которую они обрели после долгого периода враждебности, в доисламский период, он разозлился и сказал: «В этой группе сидят вожди племени Бану Кейля, и до тех пор, пока они вместе, мы не успокоимся». Поэтому он нанял одного молодого иудея и поставил перед ним задачу, чтобы он сидел рядом с этими людьми и напоминал им о войне при Буасе, войне между ними в доисламский период, и читал им стихотворения, которые они читали против друг друга в то время. Когда они услышали эти стихи, в них еще раз разгорелся этот огонь вражды времен невежества. И другое племя сказало: «Да, наши поэты в это время произносили такие стихотворения». То есть было время, когда они мирно и спокойно общались между собой, но потом они стали ругаться между собой и старались поставить себя выше друг друга. И затем два человека, Хазрат Аус бин Кази и Хазрат Джабар бин Сахр, встали и начали спорить между собой. И дошло до того, что они сказали, что могут снова начать эту войну, и начали даже назначать место для сражения. Когда это дошло до посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, он вместе со сподвижниками-мухаджирами пришел к племенам Аус и Хазрадж. И он сказал: «О, группа мусульман, побойтесь Аллаха! Разве вы претендуете на невежество до исламского времени даже сейчас, когда я нахожусь среди вас?
И когда Всевышний Аллах уже наставил вас к исламу, и посредством этого Он оказал вам уважение, и посредством этого Он избавил вас от невежества, и избавил вас от неверия, и установил между вами любовь, разве вы вернетесь к прежнему неверию? И когда они поняли, что это была смута от сатаны и от врагов ислама, они успокоились и начали плакать и обниматься. И они пообещали повиноваться посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, и разошлись по домам. Всевышний Аллах охладил огонь, который разжег враг ислама Шаас бин Кайс. И после этого был ниспослан следующий аят. Скажи, о люди книги, почему отвергаете вы аяты Аллаха? И Аллах свидетель над тем, что вы делаете. В связи со спором между Хазратом Джабаром бин Сахром и Аусом бин Кайзи был ниспослан аят. О вы те, которые уверовали, если вы подчиняетесь некой партии людей из тех, кому дана книга, они обратят вас после веры вашей опять в неверных. Так что таким было состояние сподвижников посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. То есть однажды сатана ввел их в заблуждение. Но когда посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, напомнил им, почему они возвращаются в невежество, то им сразу стало стыдно, и они вернулись к мирному пути. И даже проявили братскую любовь друг к другу. Вот такими были примеры сподвижников посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. И эти примеры являются прекрасными примерами для тех людей, которые из-за мелких вещей начинают проявлять свою злость и эгоизм. Если те люди, которые жаждали крови друг друга и воевали друг с другом, стали братьями, то почему те люди, которые читают одну калиму и родились в одной общине, не могут избавиться от своего эгоизма? Есть много таких случаев, когда из-за эгоизма разногласия длятся месяцы и даже годы. Некоторые молодые люди пишут мне, что по причине семейных разногласий мы, представители нового поколения, которые хотят восстановить наши родственные отношения с нашими родственниками, не можем этого сделать из-за несогласия представителей старшего поколения. Этим людям следует уразуметь, что Всевышний Аллах дал нам учение о том, что мы должны любить друг друга и стать едиными. Он сделал нас единой общиной, и мы должны стать одной единой общиной и не должны возвращаться к эгоизму. Дай Аллах всем нам разума. Есть повествование о том, что когда Хазрат Умар, разияллаху анху, решил изгнать враждовавших с мусульманами иудеев из Хайбара, то он отправился в Хайбар вместе с ансарами и мухаджирами. И Хазрат
Джабар бин Сахр и Хазрат Язид бин Сабит тоже были вместе с ним. И они занимались учетом урожая в Хайбаре, и потом в соответствии с этим они разделили на всех их долю. Когда Хазрат Умар разилаллаху анху разделил трофеи в Аль-Кура, то вместе с другими сподвижниками он дал его долю и Хазрату Джабару бин Сахру. Это были некоторые события из жизни сподвижников посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, да возвысит Всевышний Аллах их степени. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.